А вы знали, что если взять немного обычного меда, добавить чуть-чуть обычной белой соли и пару капель лимонного сока, то у вас получится простой и эффективный сироп от кашля. Принимать его 2 раза в день, утром натощак и вечером перед сном. Достаточно 1 чайной ложки, он смягчает горло, уменьшает першение, помогает организму справляться с простудой. Мед – это натуральный антисептик, обволакивает слизистую, успокаивает кашель и обладает мягким противовоспалительным действием. Лимонный сок – это источник витамина С. Он помогает поддерживать иммунитет и помогает разжижать мокроту, облегчает ваше дыхание.